Повернись. Повернись. Да я пока видео снимаю. Да ничего, просто. Его надо будет редактировать, это будет нормально. Мы в джунглях. Ты как в джунглях там, слышь? Ты как в джунглях там? Ты помедленнее води. Да? Не телефон. Что надо делать? Просто держать? Я вверх снимала уже. Александр идет по неизвестной тропе. Встретил дерево. Обнимается. Здоровается с природой. Получает энергию. Ух. Получил, видать. Я просто это описываю. Теперь идет сильный, взбодрившийся. Что-то пошел, что ли? Че? Пошел купаться? Ну да. Я хоть себе, что ли, на видео снял, как ты будешь положить. Ну подожди, там я ж не успел включить. Так. Александр. Все, пошел спускаться вниз. Смотрим на этого смельчака. О, пошел. Что, получилось? Стриптиз. Первый заплыв. Музыку надо было Я еще не сгорелый, так что сильно не смейся. Музыку надо было включить. Ты будешь включать? А музыка развиваться? Какой? Я не обвалюсь? Давай, Саша, давай. Видос. О. Еще на трезвую, прикинь. Ну, ништяк. Обязательно так надо, да, заходить. Такая, ой, вода холодная, убегает. Вода теплая. Да? Я тоже хочу. Что, дальше холодное, что ли? Мне там дно не нравится, там не знаю, там какие-то палки валяются. Да? Лошадись. Я обычно купаемся, конечно. Не хоть такой сухой.
Попался до секса. Здесь берег смыло, да? Угу. Что там? Хитрый ты. Хитрый.
воду бросил. Прихожу, оглядываюсь. Ну, прям вот возле меня кто-то вот камень бросит, так бульку, знаешь, вот так прям это сильно так. Я такой, страна, сюда. Я все сфотографировал. Сделал? Угу. Да. А. Камеру я направил бы. Ай? Давай. Ну да. Надо резкость наводить. Нет, может по другой дороге шли. Скоты, говорю.
Все. Что это за знаки? Александр, Александр. А небо как оно засвечивает, видел, да? Ты дерево повалил. Кто-то спрятался-то, блин. Тебя не видать. Я могуч. Я могучий? Так, Александр. Там быстро не надо, потому что будет дрыгать. Да, точно, блин. Я сейчас забываю. Быстро не надо. Направо. Ты снимаешь меня.